Месяц, с апреля месяц я находился в Днепропетровске, в донецкой области в составе добровольческих батальонов правого сектора ну, И я вас, вас умоляю, вы меня последний последний месяц видели под в полтаве, полтаве в полтаве это с того момента когда поставлена была задача сформировать боеспособное подразделение до этого Руководство. Руководство. А чему самое Яким? вы? Чему Ис... вы? Яким? Потом... Еще раз. Говорю. Вы формировали загон форму... а мирный не под Потому... МВС. Кто стал вам задать его? Вы? вы такие самые при МВС. Это, это уже им потом сюда ну, как это? Я не чул ничего. Я, я начал своим досвидом. Я начал, я начал с апреля месяца с операцией по... Вы помните операцию Визитку Ярыша? Ну. Это была операция, которая была одна из самых первых, проведена под Славянском. Была проведена операция в Красноармейске, была проведена операция под Горловском. Вы послушайте, дело все в том, что в данном случае я участвовал в этих операциях как участник правого сектора. Не больше и не меньше. А вы знаете, что в, данном, в тот момент правый сектор и его подразделения, они... Не, не состояли. Под... Подождите, не есть. Ну как? Ну что тогда вы хотите? Какое, Мне что нужно было? Справку, хочу. справку о смерти привести с Карловки, что чтобы вам, вам скажу, было это доказуемо. Мне чтобы родины наших э, хлопцев. Э, Поэтому э, я были даю гарантии того, да что. Не Подождите. То в данном случае, ваши не скажу, не В данном случае, послушайте меня, си, си, си. я прошу 사람, прощения. На сегодняшний, на дня, сегодняшний день, на сегодняшний не день, день. Сегодняшний а, день. день ваши ваша недовера, она не есть обоснованная. В В данном случае, в батальон насчитывает 400 человек. Я иду защищать детей, вы считаете, я нет, не добровольный? Так так, я, я, нет, не просто вот, я, заслужить. Послушайте, заслужить вот, послушайте по так я считаю, что я ее уже заслужил, Но раз мне. Считаете, так, не нет, считаете. я ее заслужил тем, что государство доверило мне. Ну не люди. Послушайте, в данном случае государство доверило мне а я командовать этим подразделением приказом министра от 05.09.2014 года. И это было... Одни награждения. Вы сейчас пос...